Друзья, всем привет! Ну что ж, завершился матч в украинской премьер-лиге. Абалонь-Бравар у себя вдома на стадионе Абалонь. Команда принимает Київське Динамо! Вот такие, друзья, Киевские дерби. У нас сегодня відбувалося бойваніч 2-2. Нестеренко и Устеменко забивали за Абалонь, за Київське Динамо. Голомой відзначалися Александр Караваев и та Тарас Міхавка. Друзья, давайте будем про все же говорить по порядку. Оболонь бравар 5-3-2. Стартового 12 Оболонь и Антоненко головный тренер команды. В воротах Федоривский, трика центральных в Ломницкий, Семенов, Дубко, Шевченко и Ильин Латерали, Черненко, Чех, Кулаковский, трика пиздзахисники, Суханов, Нестеренко, у Набади, це стартов 12-ка Динамо Киев, 4-2-3-1, стартова 11 Педопечных, Александра, Александр Шавковского, Руслан Нещерет воротах, пара центральных Кристиан Беловар, Тарас Миховко. Константин Вечеренко, Александр Караваев. по флангах. Яцек. Это Володя Барашко. Опорные полузащитники. Виталий Буяльский. Атакувальный певзахисник. Андрей моленко Владислав Кабаев. По флангах. Тагерера он нападе. Вот такая, друзья, стартовая Куевского Динамо. А теперь, друзья, про сам футбол. Давайте уже говорить. Окей, завладели мечом. Да, завладела команда Александра Шалковского территориальной инициативы. Океаны больше владели мечом. Больше атаковали. на 18 хвилин. Его балу не про Подача. Удар по воротах. И не влучает. Суханов цебов! Там они, до речи, зіштовхнулися с Русланом Там Такий, справді, приемный момент. Но, на счастье, все обошлось на счастье. Друзья, хорошие были моменты. Знаете, дуже багато было, прям, знаете, борьбы на футбольном поле, а на намагалась, команда, да, ты гибный, и Киевскому донам его Болонинца выходило. Алывой, Силандрой, за 25-х хвылы на Киевский донам Виталий Буяльский, передача, Караваев, прогоняя, тоже здорово, мяч пробивает, забывая, Александр Караваев, гениальная диагональ Виталия Буяльского, Виталий Буяльский, шикарная передача, Александр Караваев, дуже здорово, 20 номер Киевского Динамо поймал мяч, убивался Александр краваев До штрафного гарматного удара это 1-0. Динамо Киев забывает, забывает, забывает гол педагогичного Александра Чапковского. Кенни продолжает доминировать Больше владеть мячом. Больше створивать моментов. Друзья, оболонь! команда не сдается. А контратака! Сургой команда оболонь! Дочекалась из другого момента. Они не сдаются. Черненко запустил в прорыв. Нестеренко, Нестеренко выходит. Дыну, ды, удар. Гол! Абалонь! Абалонь, Абалонь, оболонь, с ревня на рахунок у матча никакого офсайда в Абалонь Бравара не было. Шикарная контратака. И Нестеренко в девятку пробил. Шикарный гол от сорокового номера Абалоне. Один, один, Абалонь Бравар в але играется. А вот рахунок, друзья, протримався дуже мало. Всего 4 минуты. Все год. А чему? Да это мощный Виталий Буэльский. На 44-й хвылу невыконной куту из правого фланга. Виталий Буэльский. Знаете, вот такая прям силовая какая-то вышла подача от Виталия Буэльского. Знаете, такая силовая, такая подача. Михалкову та гол. Тарас. Тарас Михалков. Один-два один -два. Динамо. Педопечный Александр Рожавковского. Вдруг выходит упорят. Один два. Динамо Киев перемагает Оболонь у первого Тайме. Друзья, на другой тайм у Динамо выйдет новичок Бленуце. Шапаренко. Назарь Волошин, Саша Пихаленок Михаленко, Стименко, Фещенко, Прокопенко, Черный, Пасич. Зелится в свободу знаете, глобально картина матча не изменится. Динамо больше в Лоди мячем, Александр Шавков. Сколько больше на мяче, больше такой. А даже здорово играет в переходных фазах. Знаете, знаете, А я вам хочу сказать, очень здорово играл на контратаках. Высдорачил киевского Динамо пригодится так, как Улагира выполняет передачу в момент Буяйский Стика там была в сайт. Там была в сайт. Еще напоминаю. А не, напомню, на встать там мяч вышел, около там, выкуновав в прострел. А Кляны были дуже близки, мы гола хорошие были моменты у Назаря Волошина, Андрей Ермоненко постоянно намагался обострять в игру Волошин, там момент, ну, с Ермоненко был хороший момент на 59 й уничтожим забить. Андрей не забил. На 65 й хлынь Константин Черенко левым фланга прорывается. Передача Волошин дальше. Э, пропуская удар. Виталий Бояльский. Капитан Киевского Динамо Виталий Бояльский. Пробивая в руку. Кенни были дуже близкими, друзья, до третьего мяча. Кенни доминировали. Кенни больше владели мячем. И сдавалось, что третий мяч... Э, залетит в воротах к Лакуевский Динамо Не смогли Педопечный Александра Шавковского Реализовать все моменты Опяткнуть а матч Динамо стало нервовать. Так я не стою нервовать. Рахунок 1-2 Рахунок все готу, друзья, минимальный Абалон весь 75 го на подаче Удар головой Руслан Нищерет Гениальнейшее спасение Руслана Нищерета Винпарировав удар футболиста Абалоне Браво, это был верный гол, друзья, это был верный гол, хороший удар головой в дальний кут для вратаря неудобная, скажем так, неудобная траектория и Руслан черит. выставляет руку и в мгновение перевод Демьяч. Подали. Але балонь тисне. У київську дно було неймовірно нагода. Кияні контратака. Гарара, гарара, далі передача. Не змогли кияні. Дивіться справу до голу. Чотири хвилини, друзі, компенсовує суддя. Чотири хвилини. Стандарт! В Абалоне стандарт, вратарь Абалоне просто запускает мяч в борьбу. Вратарь, друзья, вратарь Абалоне, там же, я не знаю, там все были в штрафной, кроме вратаря. Федоревский, вратарь Абалоне, подача у Семенко, удар головой, гол, друзья, гол, Абалонь, бравар, сенсация, сенсация, 2-2. Друзья, фантастический матч. И голевую передачу сделал Вратарь. Друзья, это фантастика. Вратарь Балони сделал голевую передачу. Именно Вратарь Федоривский записал голевой пас. Все, спасибо. Вот такая редкость, справдик, когда сам Вратарь да, делает голевую передачу. Вот. Вратарь сам не пошел штрафную. Алла сделал голевую передачу И Устеменко головой так пробил И Устеменко молодец И Устеменко молодец, потому еще пробил он Затылком, я бы на ведь бы сказал бы Именно затылком пробил Устеменко Это дуже важкий момент Алла Устеменко забил И он герой Он герой своей команды 2-2 А Болонь Баравар делает сенсацию А Болонь Бравар Не к Киевскому Динамо И вытягивает ничьи 2-2 У Динамо был момент был момент на 93-й минуте. Это была подача, такая, знаете, подача неприятная для вратаря. как-то кулаками, знаете, на кутовый мяч перевел. Но следуя финальный свисток на стадионе не Арена зафиксирована мировая ничья. 2-2 на голы Александра Караваева и Тараса Михавка. Двичи ведповедала Нестеренко и Устименко. Аболон Двичи команда ведь и ведь играла в ничью. Друзья мои, любимые Статистика. Дивіться, владение 65 на 35. Тут вот величезная провага Киевского Динамо. За ударами 13-8 Динамо. 7-5 ударов в плащину. И 4-2 за кутовыми. Плюс 16 порушенных правил в баллоне. А, при этом 0 жовтых карток и 0 червоных, відповідно. Динамо Киев 13 вливает, потому что там одна жовта картка. Пав в 1-1. Ну, тут от київського Динамо більше володіння чем больше ударов, больше ударов в плечину, больше котовых, І так, да, київське Динамо на мінімальну. Ось якраз на минимальную перемогу 1-2. Кені де і награли. Але я балую, знаєте, свої самовіддачі, самовідності. Команда показала характер, я думаю, що на нічого балую награла. Команда просто проявила характер. Донецький Шахтар також тратив очки, тому Динамо в будь-якому випадку буде лідером. А вот Кулас Ковалевка, сенсационно, если в игре матч, то Кулас может зайти на другую позицию и, как я с Киевским Динамо за очками. Ну, навряд а Кулас обойдет Динамо, если выиграет, потому что, по забыть если быть Киевского Динамо явное преимущество, плюс 11, у Шахтаря еще, поразумело. плюс 5. Киевский Динамо трагедии не имеет для Киан. скажем так, трагедии не имеет, Вони на первой позиции залишается. Але втратили три очка. А балон Бравар шоста с восьма очками в пасі. Друзі, цікавий чемпионат Украины. Куївський Динамо и Донецкий Шахтар втрачає очки. Еще может свідчити про те, що наш футбол, ну, можно сказати, конкурентним, справді, да? Друзі, і справді це не може справді, ну, скажімо так, це тішить дуже наши команды, Абалонь, Балонь Харьковский Металлист может дать тебе таким грандам украинского футбола и киевский Динамо, да, Шахтар Донецк. Друзья, всем командам бажают доброты, всем командам, а Динамо, Киево, там не знаю, друзья, кому желаю Харьковский Металлист, друзья, всем доброты, а Динамо доброты, вам, друзья, доброты, хороший матч, еще 2-2, друзья, вам доброты. Все, друзья, бажаю вам доброты. Всем до побачення. Всем пока. Будьте счастливы.